За статистикою, кожна друга людина має синдром емоційного вигоряння. Він виникає внаслідок постійної втоми та незадоволення своєю роботою. Найчастіше на ньому страждають люди, робота яких має ненормований графік і пов'язаний з спілкуванням з людьми. Прямо описують нашу роботу. Це лікарі, працівники кол-центрів та вчителі. І, до речі, як і наш наступна героїня, давайте послухаємо її історію, а потім в студії поговоримо, як позбутися синдрому емоційного виснаження. Доброго дня, діти Доброго дня! цього ранку. Лариса Васильівна в улюбленому дев'ятому. А вона викладає мову і літературу. Сьогодні розбирають речення: якщо посієш розумне, то розумне вродить. Після обіду Лариса Васильівна припиняє бути простою вчителькою, стає директором. Вона поєднує посади вже шість років і зізнається, що канцелярську роботу любить значно менше. Вона пов'язана з певними бюрократичними моментами, з паперовою роботою. От, а це менше насолоди приносить ніж е, спілкування з дітьми. Поповнювати енергію Ларисі Васильівні просто необхідно, адже робота не залишає її навіть вдома. Школа це така субстанція, яка не може тебе повністю відпустити, все одно телефонують батьки, телефонують колеги, доводиться з ними спілкуватися частково втомитися ще пів біди. Новые силы можно на выходные під час время А вот регулярна фізична тома свидетельствует про эмоциональное виснаження от работы. Найпоширеніша причина, про яку говорят психологи, не с подопывания. Первой причиной вот, ⁇ это то, что человек находится длительное время в эмоционально напряженных для себя ситуациях. Тогда, когда у меня было много ожиданий от моей профессии, я пришла, а там все совершенно по-другому, оказывается. В усьому світі розвинуті сучасні компанії розуміють, емоційно виснажений працівник їм не потрібен. Хворобі оголосили війну. У Китаї, приміром, деякі компанії дозволили працівникам приносити на роботу домашніх улюбленців, а в Японії в робочий час роблять перерви на тиху годину, сплять прямо в офісах. Директор з маркетингу агентства Headhunter Ірина Брицька вважає, що і в нашій країні з цією проблемою повинні боротися роботодавці. У нашій країні… в основном считается, что если работник засиживается допоздна, значит, вот он особо трудолюбивый. Работодатель, принимая на работу нового сотрудника или давая задачи существующему сотруднику, должен понимать, что в перспективе ему нужен мотивированный, лояльный к компании человек. Не брати на себе більше роботи ніж можеш виконати, займатися тим, що приносить не лише гроші, а й задоволення, і регулярно відпочивати. Ось основні правила боротьби з виснаженням. Ми повинні пам'ятати а тому, що у нас должны бути друзі, з которыми ми проводимо время. Это не должны бути колеги по роботі. Не беріть роботу додому і не вішайте свої проблеми на вуха друзів. Ваша кар'єра це як забіг на довгу дистанцію. Потрібно розрахувати свої сили. І у нас у гостях психолог Анна Римаренко. Добро. Ну от смотрите, у нас учительниця, емоціональне угу. викорання на так? Была в сюжете, а здесь у нас артист. Мне кажется, mm -hmm. тоже постоянное эмоциональное напряжение, потому mm -hmm. что съемочный процесс 12 часов как минимум, ненормированный рабочий день. Mm -hmm. Расскажи, Вика. Да, вообще, на самом деле, вот, честно говоря, я э, такое понятие mm -hmm. слышу впервые. Я думаю, что это называется mm -hmm. как-то по-другому: хроническая усталость mm -hmm. или как-то еще. Вот э, как понять, вообще, что mm -hmm. это эмоциональное выгорание, э, если, например, у меня. Э, ну, я не могу уснуть. Uh -huh. К примеру, или я не могу проснуться с утра после какого-то серьезно напряженного uh -huh. графика. Вот uh -huh. как. Да, как вообще понять это выгорание или усталость? это усталость? Обычная усталость. Угу. Или, наоборот, Смотрите, для усталость. эмоционального выгорания оно отличается от просто усталости. Это значит, что мы под Выгорание это когда мы уже перешли к своему пределу выносливости и уже через него переступили, угу. да. То есть это нормально уставать от работы, это нормально иногда не любить свою работу, а выгорание мы можем говорить тогда, когда у нас есть хотя бы два-три признака из списка. Расскажите. Первый это эм, ощущение притупления эмоций. То есть мы, э, у нас становится меньше сил эмоциональных на то, чтобы реагировать на рабочие ситуации. Мы начинаем быть такими отстраненными, немножко примороженными, а либо пара, же наоборот все. слишком сильно вовлекаемся в адекватные ситуации, реагируем неадекватно. Второй признак это дегуманизация, то есть дегуманизация. когда то, что называется вас много, а я одна. Да? Когда, ну, это особенно для людей, помогающих в профессии характерно, да? что, что вы от меня все хотите все больные как больные, а вы от меня чего-то требуете, да, все дети плохие, ну, для учителей, например. Следующий признак, это когда мы приним... э, себя воспринимаем через призму профессии, то есть я уже не могу выходить из рамок, вот здесь я на работе, а здесь я не на работе. Когда врач начинает лечить всех подряд, кто и не спрашивал, да, психолог консультировать всех подряд, а учитель всех подряд учить, да, то есть нам очень важно периодически возвращаться в ситуацию, где я просто, я без шкур без одежки профессии следующий очень важный признак это либо э, халтурное отношение к работе то есть uh -huh. делать лишь бы отделаться экономия uh -huh. сил начинается либо опять же чрезмерная эмоциональная вовлеченность когда мы не можем не брать трубку в выходной день потому что вдруг там что-то случилось uh -huh. да то есть эмоциональное выгорание наступает тогда когда работа перестает быть просто работой для меня и становится либо чем-то что меня угнетает либо чем-то во что я слишком сильно вовлечен и очень важный признак, если после двух-трех недель отпуска у вас не восстанавливается желание работать, интерес к работе, то это значит, что вы в группе риска по эмоциональному выгоранию. Хорошо, Анна, а что с этим делать-то? Угу. А, с этим делать, значит, из таких быстрых способов решения, да, первое – это понять, что именно сложнее всего дается в работе, на что сильнее всего уходят силы, и посмотреть, ну, можем ли мы в принципе на это повлиять. Как полюбить свою работу? не совсем полюбить хотя бы как с ней стерпеться ну работа разная бывает разные жизненные обстоятельства и обязательно помнить что основной стрессовый гормон у человека да, который касается накопленного стресса это кортизол в организме нашем есть собственные антистрессовые гормоны это окситоцин это гормон заботы то есть, mm -hmm. когда о нас заботятся, когда мы о ком-то заботимся не в рабочем контексте, а в контексте детей, друзей, домашних животных, это гормон обнимашек, это гормон э, отдыха, любви и, в принципе, это гормон нежности. То есть, после тяжелого рабочего дня нужно встретиться с друзьями, прийти к любимому человеку, пообниматься, сходить в кино, погулять на природе. Это уже будет серьезный антистресс. Я, я знаете, что хочу спросить, а животные, они тоже помогают? Вот, когда кошка, собака, да? Да, очень помогают, Действительно, контакт с животными, и вот ну, в сюжете был прекрасный пример китайских да. офисов и их котиков. Животные очень помогают, детки очень помогают, но очень важно понимать, что эмоциональному выгоранию еще очень подвержены молодые мамы, которые на работу не ходят, mm -hmm. но находятся постоянно с малышом. То есть от любого, даже самого любимого дела, нужно переключаться. У нас в жизни, если мы посмотрим на жизнь, как на некоторое колесо, да, то все спицы должны быть одинаковой длины. Это и работа, и друзья, и хобби. І здоров'я, і всі стальне важне для вас. большое. Віці. Я нагадаю нашим глядачам на наше запитання відповідала психолога Анна Римаренко. Обіймайтеся більше, посміхайтеся більше, сніданок триває. Ми підемо Ігорем обійматися, для того, аби боротися з стресом.